Вы на канале Тики Таки Джуля, и сегодня мы будем украшать нашу елочку. Вот такая небольшая елочка. Маленькую елочку мы уже нарядили. Она у нас с гирляндами. А вот большую у нас только гирлянды. Будем ее сегодня украшать. У нас есть тазик с игрушками. И Юлечка мне сейчас будет давать по одной игрушечке, и я буду их вешать. Но тяжелые игрушки не надо, потому что елочка может спалиться. Юля мне дала вот такого красивого мира. Повесим вот такие вот желтые, золотые шарики. Юля, ты с мячиком играешь? Да. Все. У нас есть еще вот такой вот Дед Мороз красивый. Подожди, Юля! У тебя что ли Дед Мороз катается? Вау! Смотри, какая у меня конфетка есть. Я ее сейчас повешу на елочку. Она похожа на настоящую. Санта-Клаус. Дай снеговика дальше. Ой, спасибо, Дапчули. Ой, спасибо. Спасибо, Дай поцелуй. На. Ты вот эту возьмешь? Идите. Уже попросили елочка, получается. Мне очень нравятся вот такие игрушечки. На них и блесток нет. Я не люблю блестки. И они не такие уж и яркие.
второй шарик. Следующий шарик — это вот такая груша зеленая, сочная, спелая. Ее как будто бы только что помыли, и она вся в капельках.